Вот, пожалуйста, печка. Печка сделана по системе, вся это по системе Джемаева. Ей был такой печник, известность мировая. Здесь печка упаковая, в середине есть спокойненько хорошая перекладочка такая, которая дает возможность накапливать тепло на протяжении всего дня. Одна протопка и, пожалуйста, она будет греть сутки. Ну, это камин, печь, камин, так называемый, она вот сделана трехсторонняя. Здесь хорошо продумлен топливник. Топливник сделан по особой системе, дающей возможности спаливать топочные газы. И, естественно, там, ну, если так рассказать, попадает на катализаторе воспламеняется газ, и этот газ нагревает эту машину. Ну вот, давайте я пойдем посмотрим дальше. Вот так вот оно выглядит по кругу. Здесь я схватил ее уголками для того, чтобы было, для того, чтобы укрепить сам массив. Массив никогда не треснет, потому что здесь есть он нормально укреплен. Есть использована специальная только наша штукатурочка, которую мы делаем, которая практически не трескается. Она нормально работает на натяжение, но это и не трескается. Вот таким образом. Вот такая печь в закладе печной кухни вместе селия зерна. Это здесь делаем. Здесь будет только кухня из печи. Вот печь русская. Здесь будет готовиться всякие стравы, лепешки, всякие блюда, но это я уже впоследствии расскажу. Объект уже строится на протяжении 2,5 месяца. Вот, так что он круглый полностью. Создавает это, когда печь существует для воды. Ничего здесь не будет приготовлено на плите, на это все будет приготовлено только в печи. Вот и все. Посчитали оптимально, сделали набор блюд, испытали это все и теперь просто запускаем это. Все.